Привет всем! Сегодня сейчас покажу, как заводится двигатель на холодную. Перед этим я поменял масло, день назад, наверное. Я поменял масло, потом промыл его промывочным маслом. Вот. И что из этого получилось? Вот сейчас будем на холодную запускать. Послушайте, какой звук. Но вчера я несколько раз заводил, вообще не было никакого стука на холодную. Чуть-чуть есть, совсем мало. Нет, есть, конечно. Так вот есть, постукивает. Вчера не было. Ну, может, я не заметил. Две минуты где-то. 2 минуты постучал и все, и тишина. Это намного лучше, чем было.